А что это у вас сзади, если не секрет? Э, ну, флаг 53 МБР. Флаг, да? Да, флаг 53 МБР. Механизированный. Да, отдельная механизированная бригада. ОМБР. Понял. Вы из Украины. Вы из центра Украины? Город Краматорск, Донецкая область. Это не центр Украины. Нет. Это Восток. Правильно. Ну, вы говорите, я говорю, из центра вы говорите, да. Нет, я говорю. Ну, вот такой серьезный, ну если у вас нет желания общаться, давайте дальше пойдем. От, откуда, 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 откуда ты будешь? Ну я из Подмосковья. А родом откуда? Из Подмосковья. А, коренной. Ну, коренной Подмосквичи, такого нет понимания. Есть коренные москвичи, да? Ну да. Есть Москва, не Россия, да. Тоже да, есть. Россия для русских, Москва для москвичей, слышала это уже. Нет, такого нет. А, это же нет. за законом уже преследуется давным-давно. Да. Раньше, может быть, было, не <къем> спорю. Раньше было. Да сейчас вот бегают мигранты Кричать, что ты типа, понаехал сюда. Ага, сейчас 400 вузов принимает их на, на льготных условиях. Что-что еще раз? 400 вузов принимает на льготных условиях беженцев каких-то мигрантов и всего прочего. Поэтому... Не, ну то, что молодежь пытается где-то выехать за границу учиться, это понятное дело. Но я говорю именно за тех, которые работают. Не, я службе... не спорю. Те, которые способны учиться в университетах, мне кто он там узбек, таджик или я не знаю там великобританец или португалец, если он способен вы вытащить как бы да нагрузку высшего образования, это не важно там уже нация. А те, которые вот просто так, ну за деньги, но ну, я против конкретно. Типа люди, которые работают в службе такси или же за доставку, ты против? Нет, почему? Так а что ты говоришь за деньги? А ну, них, имеешь в виду за нет, деньги, нет, что нет, поступили? ты думаешь, что у них нет образования или что? Ты имеешь в ну. виду за деньги, что поступили типа? Нет, которые за деньги получают гражданство, не зная русского языка, которые а -а -а. устраиваются на работу за деньги, не зная русского языка. Так слушай, это большинство этих мигрантов так живут в России. Не, не, не большинство нельзя, так сказать. Большинство бесконечно. это же. Не, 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 нельзя говорить большинство, потому что большинство, ну, невозможно жить в России. Теоретически невозможно жить в России, не зная русского языка. Понимаешь? В службе такси думаю... или же в доставке, или же настройки, где ты получаешь настройки, тем более, где ты получаешь без контракта. Через конверты так и работаешь. Там большущие и, бригады. И это, это меня не задевает. Просто если человек со мной может коммуницировать, мне без разницы. А, да, я просто я тебя, не, я, я понял. Я, я не до конца понял. Ну, тебя. У меня никак, ну, конкретных затыков нет к людям. <крыл> это просто ты если, говоришь если, за свое а если Вопрос о отсутствии коммуникации с той или иной службой. Но ну, тут уже вопросы начинаются. Как вы могли взять человека, да, допустим, если он не может со мной коммуницировать? Если в России обязательно. Знание русского языка. Безразлично, да. какой ты нации. Слушай, вот у нас в Украине то же самое. Нужно знать а. Нуж... нужно знать украинский язык. Вот, а Россия говорит, что мы учим русскоязычное население, потому что заставляем их знать русский язык. Ну, это потому что там, по-моему, на Востоке где-то было официально, по-моему, да? региональный какой-то язык, документальный был. Не было никогда. Да, был, был, был. Не было у нас Заполняли в на русском языке. Что, что делали? Документы заполняли на русском Это языке. Это не официальный оборот документов. Это официальный был документ. Не официальный. По крайней мере, в Донецкой области... Это не у нас официально только на украинском языке, но они пытались. Это же не только в Донецкой области, в да серьезно, ты, ты говоришь, ты из Краматорска, Краматорская Луг... Донецкая область и в Луганской да? области то же самое. Но не суть, не суть, то есть ты, ты, ты меня сейчас конкретно утверждаешь, что условно в каком-то там недалеком, в 2010 без разницы, образно возьмем год, в 2010 году нельзя было прийти и заполнить документы официально юридически значимые документы на русском языке? Еще раз повторюсь, у нас согласно закону был только один язык, украинский. Но на востоке Украины использовали дополнительно русский язык. Он не имел никакого статуса. Просто вот так вот администрации ввели на украинском и на русском языке без закона и пост ну, постановы. Я понял. То есть ты, ты, мы сейчас конкретно утверждаем, что все все те юридические документы, заполненные ну условно в Донецкой области, в частности, возьмем Донецкую область. Запомнили, в Донецкой области на русском языке не имели абсолютно никакого юридического Вообще языка, никакого, который... никакого юридического оборота. А, слова. то есть весь тот оборот, который был в Донецкой области, а, а там был большущий оборот, вы знаете, город Донецк, да, который Ахметов курировал на то, на, на то время, который ты, видимо, ты видимо, абсолютно. Ты, видимо, не слышишь меня. Я говорю, официальный документооборот у нас был на украинском языке. Нет, то, что, был, то, что передавалось языках. все на украинском языке на двух и двух дублировалось языков. дополнительно. Официально можно, на... можно было оформить и на украинском, и на русском языке. Найди мне этот закон тогда, если ты вот прям ссылаешься на официальный. Я да. ходить не буду, я точно знаю, что можно было на двух языках. Да слушай, то же самое точно можно сказать, что я по телевизору слышал, как 8 лет бомбил Донбасс. Я вот. тебе еще раз говорю, у нас... Единственный гос государственный язык украинский. Документооборот согласно закону только на украинском языке. Я тебе открою даже маленькую тайну: у нас в принципе и в школах должны были преподавать только на украинском языке. Но так на Востоке вот получилось, что и дополнительно еще на русском языке школы школы были. Дополнительно было на Востоке. Дополнительно было на Востоке красно языке школы. Это было дополнительно на Востоке. Ты слышишь меня или нет? Я, я, ты меня слышишь? У нас даже русский язык не был обязательным языком для изучения в школе. Никогда он таковым не был. Вот. Но на Востоке, на Востоке для людей дополнительно, с постсоветского пространства, еще Советского Союза, остались вот эти русскоязычные школы. Их никто не закрывал. Дополнительно, дядька, ты себя слышишь? Дополнительно русский язык вводили? дополнительно украинские водили. Потому что украинские, киевские власти, ну, как это... Говорю тебе, единственный государственный язык украинский, оборот на украинском языке. На Востоке сохранилась вот эта русская, еще Советского Союза, и никто с этим ничего не делал. Но официально на русском языке принимать документы не было такого ни указа, ни закона. На это просто никто не смотрел и закрывал глаза. Что ты еще не понял? А, то есть абсолютно отсутствие вообще какого-то законодательственной власти, вообще абсолютно, да, отсутствовало законодательная власть. Ну как в Российской Федерации сейчас. Просто не зная русского языка, ты получаешь гражданство. Не зная русского языка, ты получаешь э, работу. Ты работаешь, не зная русского языка. Только мы это уже победили. Мы этот закон перевели уже в порядок. А у вас вот это беззаконие по сегодняшний день продолжается. Понимаешь? Ты сам это подтвердил. Нет, просто проблема в том, что ты говоришь, не знаю. Нет, подожди, не знаю. У меня проблем никаких нету, проблемы у тебя. Это ты недоволен тем, что у вас гражданство налево-направо без знания раздают. А мы порядки у себя уже навели. Сейчас эфир. Не знає український язик, нівозможно розказати получить. Я уверена тисячу мільйон процентів, що ти досконально не знаєш українську мову, конкретно ти, як громадянин Росії. Я тобі відкрию маленьку таємницю, але жодна людина в світі з будь-якої країни світу не знає досконало своєї мови. Чому тому що вона не є філологом? Це лише філологи знають досконало українську мову з України, російську з Росії або з іншої країни світу. Але коли ти починаєш здавати екзамени, тобі потрібно знання, базове знання якогось то рівня, базові знання української мови, базові знання історії України та законів України. Додатково тобі потрібно виконати повністю всю процедуру для отримання громадянства України. Ти настільки. ты просто элементарных вещей не понимаешь. Что человек не должен идеально знать язык, чтобы получить гражданство. Да не нужно. Ты как ты, ты украинец. Ты носитель украинского языка. Ты должен быть, как сказать... Э -э... Я не филолог, я же тебе еще раз говорю. разница филолог? Я ж никто... Большущая разница. Идеально язык знает филолог. Я носитель. Я употребляю 30% слов со всего словаря украинского языка то же самое и ты ты в повседневном, повседневной жизни используешь лишь 30 процентов всех слов в русском языке большинство слов ты даже не знаешь это ну, где-то это вычитал филологический они изучают конкретный исключительный термин такие как амонимы ты знаешь что такое амонимы Филологи полностью идеально знают язык, который они изучают. Носители языка не знают идеально свой язык, но они его используют в повседневной жизни как родной. И могут общаться с ошибками или уже без ошибок. Ты вот этой разницы не понимаешь. <связывая> Давай, узбекам, да, иди к узбекам. Да, к узбекам пойду, да. Запрети им русский язык изучать. а это, прикол. Ты, по-первых, что он От коли йому сказав, що це ж у вас закони до сих пір не працюють, ти ж сам це каже, що вам, у вас роздають цього, паспорти, що він захотів пішов робити, не знаючи російську мову і так далі. І перевів приклад з України, з України він зразу переключився, а ти не знаєш український язик ідеальний. Вони ж настільки. Чому? Тому що ну, жодна людина. Ну, я скажу так, що жодна людина, навіть ви і я, досконало української мови, ми не знаємо. Ми десь можемо неправильно слово сполучення робити, десь можемо зробити помилку в закінченні, десь неправильне слово можемо вжити в діалозі. Так же само, і в Португалії люди і в Польщі, і в Франції, і на Росії, і в інших країнах світу. От ідеально, мову лише знають ті, які поглиблено вивчають, але вони вивчають її задля роботи. От, все, піди візьми. Росіянина, який не розбирається в автомобілі, приведи його постав до автомобіля і задай йому питання на російською мовою, щоб він назвав повністю е, всі компоненти з автомобіля російською мовою. Та з біди більшого він не буде розуміти, як що називається, так і люба інша людина світу. Привіт! На чому хочеш пообщатися? Ну, повчатися? Обично політики. Перекладаю. Предлагаю. Ну, будущее Украины. Как вы себя видите, будущее Украины? Ой, отлично. Украина будет развиваться. Единственное, что не все вернутся люди, но это логично. Кто-то себя нашел уже за границей, кто-то нашел, но хочет вернуться. А так, Украина будет развиваться. Люди будут счастливы. Но развиваться в, в Европе. Украина. Как часть Европы. И, так и сегодня она является частью Европы. Ну, понятно, но я имею в виду там в структурах европейских, в ЕС, в НАТО, или какие что там еще есть. Да, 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 да. ОБСЕ. Не, ОБСЕ это мимо, мимо. В ОБСЕ мы и так состоим. А, да, Европейский Союз, НАТО, почему бы нет? Хотя по поводу НАТО я даже не знаю. Возможно, изменится. Альянс и будет какой-то другой. почему? Ну, а чем, чем, чем НАТО плохо? Какой-то какой неэффективный этот Альянс. Ну а почему другой будет эффективнее? Э, нужны правильные люди, которые будут реагировать на вызовы. Если есть какая-то агрессия, эту агрессию нужно устранять, как сделала Турция в 2015 году. Залетел российский самолет, сделал провокацию, его сразу... Одного пилота отправили до Кобзона, второй выжил. Все, Россия больше туда не летает. А там вот... На другой части стран НАТО. Балтия, э, датские земли. Вот там, к сожалению, НАТО не хочет работать. Поэтому нужно его поменять. Но это же даже не НАТО. То, что вы говорите, это на национальные вооруженные силы работают. Здесь как бы альянс ни при чем. Я полностью Здесь согласен. Каш... Но они очень прекрасно понимают, что на Турции никто не нападет, потому что она состоит НАТО. И то же самое должны делать страны Балтии и другие страны. Как только Россия нарушает воздушное пространство, сбиваем, все, больше нарушать не будет. Да сколько провокаций? Но, тот, тот случай с самолетом с турецким, он, там же никто же не... Речь не шла о нападении на Турцию, никто не собирался ее не сбивать, не провоцировать. Нет, так я не говорю, что было нападение. Я говорю провокация. Российские истребители все время нарушают воздушное пространство а других в чем, стран. В чем стоит провокация? Чего хотела Россия этой провокацией добиться? Российская Федерация, она вокруг себя со сторонами НАТО все время нарушает воздушное пространство. Пытается посмотреть на реакцию. И чем больше она проверяет, тем больше она будет уверена в том, что когда будут запускать следующие дроны, ответочки не будет. Видите, там в Турции все хорошо. Кораблики не плавают, самолетики российские не летают. Вот. Они боятся Турцию. Нужно так Я же так... самое сделать и странами Балтии, чтобы боялись их. А в чем провокация? Я не очень понимаю. Но вот Россия там, не знаю, что запустила... Ну смотри, если... На турецкую территорию. И что, в чем? если... Если я, если я буду ежедневно пересекать государственную границу с Соединенными Штатами Америки через Российскую Федерацию, это будет каким-то преступлением. Если я незаконно буду ее пересекать. Нет, преступление я понимаю. Вы, так я... Это же тебе ответ что, к логике. Что, это, нарушение. это я понимаю, что это нарушение. Все так, так я же все объяснил, вещи. почему. Что, что? Я же объяснил, что Российская Федерация таким образом пытается прощупать реакцию стран НАТО. Ну а страны НАТО пытаются прощупать реакцию России. Такой процесс обоюдный. Нормальная жизнь. Одни прощупывают других. Так это ненормально. Почему? Ну, потому что это идет нарушение воздушного пространства другой страны. Но американцы тоже нарушают это пространство. Это России. тоже неправильно. Но я не знаю, правильно, неправильно, так неправильно. Жизнь но нельзя. люди много чего не, неправильно нельзя, делают. нельзя народ. так, но ну, все, кто делает неправильно, они делают неправильно. Нельзя так делать. Неправильные нет, действия, Позже приводит к агрессии. Вот страна, которая делает неправильные действия, все время нарушает воздушное пространство, после этого запускает дроны. А после дронов нападает на другие страны. Это неправильно. Нужно сразу реагировать, чтобы она больше ничего не запускала и не летала. Россия большая территориально. Летайте у себя, не нарушайте. Зачем? Но, та, понимаете, люди много чего делают неправильно. Вообще почти все, что они делают, все неправильно. И, но это обычная жизнь армии. Так живут армии больших государств. Так это неправильно. Украина, Украина, станет... Почему неправильно? Украина станет большой и сильным государством, будет тоже таким образом осуществлять там, свои военные интересы. Нет, я категорически против этого. У Украины есть свои границы. Есть своя территория. На этой территории пускай военные и обучаются. Хотят полетать, вот, в глубинке летаете, там много воздушного пространства. В России много воздушного пространства. Но это и не мешает ежедневно нарушать воздушное пространство в Эстонии, Литве, Латвии. Секундочку внимания. Большущая просьба, чтобы каждый сейчас поставил лайк этому видео. А во-вторых, подписался на канал. Потому что по статистике канала приблизительно 60% зрителей не подписаны. Вот, подписывайтесь, потому что ваша подписка, ваш лайк, ваш комментарий... Все, все это поддерживает развитие этого канала. Спасибо большое. Дело же не в том, что они хотят просто полетать. Ведь каждый полет имеет какую-то цель. Вот у них есть цель э, произвести, ну, я так предполагаю, какую-то разведку средств ПВО, вероятного противника. Ну, они осуществляют такую провокацию. Такую. Так. Но это же так делали во все времена, все государства. Так это неправильно, я же говорю. Ну, я согласен, может, это и неправильно, но только вы же не можете весь мир исправить. Весь мир неправильно устроен. Знаете? А но мы говорим сейчас за ситуацию вот со сторонами Балтии и Российской ну, Федерации. Она нарушает там воздушное пространство, она провоцирует. Она и... делает неправильно. Это агрессивные действия. Ну, точнее, это действия, которые могут привести к агрессии. Я думаю, что они не могут привести к агрессии. Цель этих действий, как я их понимаю. Это раскрутка военного бюджета европейских стран. То есть в этих нарушениях заинтересован не столько Россия, сколько военно-промышленный комплекс Европы. Вы посмотрите на рост акции Рейнметала. Он там с 22 года до 25 вырос в 20 раз. Я правильно, я правильно понимаю, что Российская Федерация целенаправленно повышает производство вооружения на территории стран Европейского Союза, то есть НАТО? Я думаю, я думаю да. То есть она целенаправленно хочет, чтобы у Европы было больше оружия? Ну, я сказать, понимаете, когда мы говорим там Россия, не Россия, я думаю, есть. Понимаю, про что говорите. говорит? Россия специально летит в Крым-Балтию, <говорит> <говорит> чтобы <говорит> щоб країни НАТО собі більше зробили озброєння. Логіка